Здравствуйте! Рад приветствовать всех тех, кто сегодня смотрит этот эфир. В очередной раз мы встречаемся с руководителями маркетинговых офисов, представляющих интересы группы компании Юницкого, UST Inc. в различных регионах, и обсуждаем текущий этап внедрения струнных транспортных систем в регионах присутствия технологии. Но хотелось бы начать с упоминания знакового события в истории развития и технологий нашей компании. В декабре 2025 года мы начали уже расчистку территорий под строительство, под возведение струнного рельсо-транспортного комплекса в санатории Сосны. Это событие, которое невозможно недооценить, и оно действительно задает такой общий тон нашему следующему разговору. А дальше мы поговорим о тех результатах, о тех событиях, которые действительно происходят сегодня в других странах, в других регионах, на других маршрутах. Первое слово хотелось бы предоставить нашему новому члену команды Сергею Александровичу Смольникову. Сергей Александрович, вам слово. Дорогие друзья, добрый день. Я подхвачу, Евгений, вашу идею, с которой вы начали сегодняшний эфир, по поводу того, что каждый проект имеет несколько стадий. То есть стадия предварительного рассмотрения, да, когда мы заходим в тот или иной регион, определяем те проблемные, те болевые точки региона, которые мы можем эффективно с помощью своей технологии решить. Это первый шаг, это первый этап. Далее у нас идет переговорный процесс с регионом, с органами власти, с теми, кто принимает решения управленческие. Далее мы делаем первый подход к снаряду, скажем так, касаемо технико-экономического обоснования. Мы изучаем местность, мы делаем трассировку, мы начинаем считать материалоемкость, начинаем формировать финансовую модель, юридическую конструкцию. И далее уже выходим на финишную прямую, когда формируем итоговый вариант условий, с которыми на принципах государственно-частного партнерства мы с тем или иным регионом готовы далее этот проект реализовывать. К чему такое длинное вступление? Для того, чтобы вы, в принципе, понимали логику, коллеги, как мы работаем, с какой стратегией мы придерживаемся. Теперь, если говорить о каких-то конкретных регионах, то география действительно, она, на мой взгляд, впечатляет, она большая, она охватывает практически всю территорию России, начиная от Ростова-на-Дону на юге, Ленобласти на северо-западе, да, и заканчивая восточными границами нашей страны, это Владивосток, это Благовещенск, это Хабаровск, Чукотка. В середине, да, нашей страны это Казань, на юге Ингушетия. Мы работаем с нашими коллегами из ближнего зарубежья, то есть у нас сейчас проработки проекты по Казахстану, да, в Алмате. Коснусь того, что те проблемы, с которыми мы сталкиваемся, которые, наверное, не позволяют, на мой взгляд, идти с той динамикой, которой бы нам хотелось, которую мы перед собой бы ставили. В принципе, эти проблемы, они носят объективный характер. Они исходят из текущей экономической ситуации в стране, из политической ситуации на мировой арене. У нас сейчас действительно на территории Российской Федерации очень высокая ключевая ставка, очень высокая стоимость денег, которые нам необходимо привлекать для проектного финансирования. Исходя из этого, мы сталкиваемся с проблематикой, которая касается уже, наверное, финансовой модели, результатов финансовой модели, которую мы видим. Мы за счет привлечения пассажиров к нашим проектам, за счет пассажиропотока, за счет платы за проезд эффективно закрываем вопросы, связанные с текущей эксплуатацией, с опексами так называемыми, но встаем в тупиковую ситуацию, когда дело касается уже оплаты банковских процентов, которые, повторяюсь, уже достаточно большие, оплаты тела кредита.
И вот здесь это та точка переговорная, которую мы обсуждаем с регионом, это участие региона в этих проектах, потому что мое глубокое убеждение, и я исхожу из своего личного опыта, если мы говорим об общественном транспорте, если мы говорим о решении транспортных проблем, то без участия государства такие проекты трудно реализуемы. Сегодняшняя реалия российская, это, к сожалению, да, я также констатирую, недостаточно высокий уровень специалистов на местах, которые бы свободно ориентировались в законодательстве о государственно-частном партнерстве, которые могли бы такую конкурсную документацию формировать. Поэтому мы в данной ситуации занимаем проактивную позицию. Мы сами, как я уже говорил, формируем предложения, формируем пакет документов, формируем источники привлечения денежных средств для реализации этого проекта, формируем проект того соглашения, которое мы с регионом готовы подписывать. И эта проактивная позиция, она дает свои результаты. То есть мы, не помню там дословно слова классика, не ждем там милости от природы. Вот. Поэтому, если говорить о конкретных достижениях, да, то вот практически по всем вышеперечисленным мной регионам нами уже сформированы коммерческие предложения, где готова трассировка, где практически на выходе во многих регионах уже финансовая модель, где мы четко понимаем стоимость вопроса, где мы четко понимаем те критерии, которые уже можно с регионом, а можно и нужно обсуждать. И хотелось бы, наверное, упомянуть наш флагман, там, где мы продвинулись уже достаточно серьезно, то есть, по сути, мы в одном шаге от подачи частной концессионной инициативы, это Ростов-на-Дону, там проведена огромная работа за последние несколько месяцев. Ну, по сути, там сделано технико-экономическое обоснование. В полном объеме, да. В полном объеме, да. То есть мы находимся сейчас на финишной прямой. Финансовая модель в ближайшие дни как бы будет в ее финальной уже версии готова, и мы планируем в границах первой декады декабря уже выйти на переговорный процесс с региональной властью, зафиналить те позиции, те договоренности, которые мы ждем от региона в части разделения рисков, распределения полномочий и так далее. И это открывает перед нами уже окно возможностей. Мы начинаем формировать непосредственно пакет документов для подачи частной концессионной инициативы. Далее будет процесс ее обсуждения, шлифовки цифр, параметров. И я очень надеюсь, что следующий год подарит нам первый прецедент, первое концессионное соглашение, которое мы в Российской Федерации заключим. Ну а далее, я думаю, что другие регионы, в том числе на примере, который мы, на том прецеденте, который мы создадим, все пойдет значительно бодрее и веселее. Ну, спасибо, Сергей Александрович, очень отрадно, на самом деле, отрадные новости, и очень радует, на самом деле, то, что с вашим приходом мы получили существенный рост в уровне экспертности. Может быть, кто-то из тех, кто сейчас смотрит этот эфир, не знает, но Сергей Александрович занимал пост министра экономического развития целой области. А вот совсем недавно именно под его руководством была реализована трамвайная концессия в городе Курск. То есть фактически в лице Сергея Александровича наша команда получила такого не просто теоретика, да, а эксперта-практика с огромным опытом, с огромным багажом знаний, которые вот очевидно уже, я думаю, для всех реализуются здесь в работе по Российской Федерации. Если до этого мы как-то так чуть-чуть терялись, теперь мы точно знаем, куда идем, и уже демонстрируем конкретные результаты. Кроме как Ростов-на-Дону, у нас сейчас технико-экономические обоснования идут, я напомню, по Владивостоку, по Благовещенску и по давно обсуждавшемуся с региональными властями
в Казахстане маршруту Каскелен, рынок Барлык. Мы тоже приступили к созданию технико-экономического обоснования. Так что я уверен, что здесь какие-то осязаемые результаты, то есть следующие шаги именно концессионные инициативы, соглашения с региональными властями не заставят себя долго ждать, и количество проектов будет расти дальше, там, что называется, в геометрической прогрессии. Спасибо. Ну, я хотел бы здесь еще обратить внимание на то, что самое главное, что у нас есть продукт. То есть вот эти вот годы развития, годы роста, там, начиная от Юнибайка, стартовавшего в 2016 году, это как раз был путь, который мы шли к продукту в области именно пассажирских перевозок. И вот этот год как раз, да, он уже окончательно и навсегда всем показал, чего мы достигли, что мы можем показать. Вот комплекс «Карат», где нагрузка на пролете 50 тонн, где машина весом более 11 тонн движется со скоростью 120 км в час, при этом запитка происходит от контактного рельса, то есть это полноценная уже во всех параметрах, во всех составляющих пассажирская транспортная система. И именно с такими решениями мы вот сейчас и приходим, с готовыми, то бишь. И не только в России, в Казахстане и в странах СНГ, но и в других регионах. В частности, в прошлом году, 2024, открылся, начал работу маркетинговый офис в Индонезии, руководит которым Алсим Шаназарович Мамедов. Алсим Шаназарович, что за вот эти полтора года, да, получается, какие у нас вот на сегодняшний день результаты, на каком из этапов мы находимся и по каким проектам? Ну и в целом обрисуйте ситуацию, контекст. Добрый день, коллеги, добрый день, Евгений. Да, действительно, мы открылись в апреле 2024 года. В принципе, за это время было проделано много работы в стране, там начальных этапов до налаживания необходимых связей с правительством, даже с учетом того, что в конце 2024 года правительство полностью сменилось в Индонезии, там каждые 5-10 лет это происходит в стране, поэтому это заняло тоже определенный период времени, чтобы заново, скажем так, настроить все эти связи, восстановить проекты, которые были ранее запущены с предыдущим там, мэром, условно говоря, региона Бандунг. И таким образом, да, это немножечко подзатянулось, но тем не менее, сейчас все проекты были восстановлены, которые были инициированы в 2024 году, и мы продолжаем с ними работать уже с новым правительством. Данное правительство будет работать 10 лет, но с периодом в 5 лет там будут происходить какие-то местные региональные выборы. Ну, самое главное, я так понимаю, что данное правительство сохраняет преемственность, и в том числе в тех договоренностях, которые были достигнуты с предыдущими. Да, да, то есть, в каких-то моментах там были трудности, потому что приходилось полностью заново, грубо говоря, выстраивать партнерские взаимоотношения, заново рассказывать, кто мы, что мы производим, какую технологию. Поэтому, да, это заняло время, но в целом, да, сейчас у нас очень хорошие отношения с мэрами, которые, грубо говоря, с новыми людьми. Мне кажется, что каждый крупный город во всем мире сталкивается с одинаковыми проблемами. Это высокая нагрузка на там, дорожную сеть, перегруженностью транспорта, вот это часы пик с утра и вечером, условно говоря. Но если говорить там о Джакарте, то здесь ситуация, она значительно хуже и, мне кажется, требует даже более внимательного отношения и подхода к работе с общественным транспортом. Потому что у меня складывается такое впечатление, что в какой-то промежуток времени правительство вообще не занималось этим вопросом. И сейчас оно сталкивается с тем, что банально нету даже возможности расширять дорожное полотно, даже в центре города и по краям Джакарты, потому что плотная очень застройка. Но и самое интересное, что правительство это осознает, потому что на последних крупных мероприятиях, которые мы посещали, официально были приглашены
правительство обозначает эту проблему, она ее видит и старается найти подходящую технологию для ее решения. Ну, я так понял, что последние 5-10 лет они в этом направлении работают, и даже в прошлом году они выпускали стратегию развития до 2030. Это экономический рост за счет улучшения э, инфраструктуры, дорожной инфраструктуры, скажем так. И поэтому я могу сказать, что проекты у нас развиваются, продолжают развиваться, хотя в Индонезии есть определенный этап, скажем так, адаптации, потому что там, ну, экономическая ситуация, конечно, остается такой умеренно напряженной. Там были кое-какие приняты законы новым правительством, скажем так, популистских, и поэтому некоторые инфраструктурные крупные проекты были там, ну, заморожены, да. Но, скажем так, источники финансирования немножечко ограничены, поэтому сейчас какие-то не сильно, может быть, крупные, но достаточно интересные инвестиционные проекты, и на них делается упор за счет финансирования, за счет частных инвестиций. Поэтому, конечно, мы учитываем эти факторы в своей работе и выстраиваем стратегию таким образом, чтобы мы не останавливались и чтобы движение вперед оставалось стабильным. Да, Алшим Шаназанович, вот скажите, да, вот за эти 1,5 года, ну, здесь через заостренные технологии, наверное, не один десяток коммерческих предложений прошел. То есть наши инженеры прорабатывали различные маршруты. По ним я знаю, что у вас сейчас работа продолжается, ведутся коммуникации, консультации с чиновниками, с бизнесом, с кредитными организациями. То есть, по сути, можно сказать, что ни одно из коммерческих предложений, когда-либо сделано, оно не остается где-то там в небытии. Так или иначе, мы очень тщательно подходим к подбору маршрутов и предлагаем себя только там, где видим перспективы в этом. Это понятно. Но все-таки по каким конкретно проектам удалось продвинуться вот на сегодняшний день дальше всего? Ну, на этап технико-экономического обоснования или, может быть, там углубленного технико-экономического обоснования или, может быть, даже проектирования? Расскажите, пожалуйста. Ну, действительно, за 1,5 года работы этого офиса в Индонезии у нас были разные проекты и для портовой инфраструктуры, и для добывающих компаний, и инфраструктурные проекты с правительством Джакарты и других регионов в Индонезии. Большинство из них, конечно, у нас сейчас в работе есть. Какие-то проекты мы приостановили, но на текущий момент есть 2 проекта, которые мы инициировали в прошлом году еще с предыдущим правительством. Потом в 2025 году мы возобновили эти работы по этим 2 проектам, и сейчас они находятся на, скажем так, финальной стадии. То есть готовится технико-экономическое обоснование независимой индонезийской компании, которая обозначила нам сроки условные там 6 месяцев. И после этого, соответственно, эти проекты будут уже, ну, скажем так, положены на стол министру транспорту, и будет приниматься решение, уже окончательное и финальное. Это 2 проекта. Один из них – это проект на 16 километров Пунчак-Багор. Нет, извиняюсь. Первый проект – это линия Арджамукти 11,5 километров. И второй проект – это, да, линия Пунчак-Багор 16 километров. Ну, это отличные новости. Мне кажется, что на самом деле здесь мало у нас оснований сомневаться в успехе по причине того, что мы видим в рамках сравнительного анализа с теми решениями, которые сегодня на рынке предлагаются, что по соотношению цена, качество, цена, скорость, цена, комфорт для пассажирских перевозок мы выигрываем везде.
Поэтому вот именно дойти до стадии ТЭО, дойти до того момента, когда это ТЭО подготовлено и когда оно ложится на стол, как вы сказали, это уже половина пути, я считаю, половина успеха. Поэтому можно вас поздравить. Да, спасибо большое. Действительно, была проделана просто колоссальная работа по этим двум проектам. Было множество организовано встреч с техническими специалистами со стороны правительства и Министерства транспорта. Там, грубо говоря, по 30-40 человек собирались, обсуждали все технические детали, обсуждали вопросы стандартизации, обсуждали разницу между различными технологиями. Ну и вот, да, финальный, скажем так, финальная прямая, это то, что вот правительство, условно, конечно, до этого дало многократно зеленый свет для того, чтобы проект продолжался и не останавливался. И сейчас мая, после которой мы уже, да, придем к министру транспорта с этими проектами и идем вперед таким образом. Действительно, спасибо. Спасибо, Василий Максимович, за такие хорошие новости. На самом деле мы видим, что как бы начиная от малого, от близкого, точнее, я вещаю здесь из офиса в Минске, где вот уже начинается стройка очередного проекта. Мы видим, что рядом по соседству в России мы близки максимально еще к осуществлению нескольких маршрутов с применением струнного транспорта. На другом конце мира, в Индонезии, мы находимся в середине пути создания технико-экономического обоснования, а по двум проектам, получается, вообще в середине пути по реализации в целом, да, потому что понятно, что чтобы дойти до технико-экономического обоснования, это нужно пройти там огромное количество консультаций, экспертиз с протяженностью в несколько месяцев, а иногда и годы. А вот следующий наш сегодня участник, Олег Маркович, он находится как раз где-то посерединке, если брать карту мира, между Белоруссией и Индонезией. И в сфере своей деятельности, интересов охватывает огромные пространства, наверное, самые большие на сегодняшний день из всех маркетинговых офисов. Поэтому, я надеюсь, Олег Маркович, вы нам что-нибудь такое расскажете, что совсем нас порадует и создаст, еще усилит, так сказать, уверенность нашу в приближающейся победе. Олег Маркович, здравствуйте. Да. Во-первых, здравствуйте. Во-вторых, я-то всегда готов порадовать и вызвать положительные эмоции, реакции. У меня всегда такой подход, всегда более реалистичный, более консервативный. Я считаю, что всегда нужно показывать и рассказывать чуть-чуть меньше, чем происходит, потому что вызвать оптимизм легко, потом его как бы очень трагично отыгрывать назад. Поэтому давайте будем очень реалистично и прагматично смотреть на вещи. Тем более, что у нас и даже при таком подходе есть, в принципе, что рассказать, что доложить. У нас, во-первых, конечно же, я считаю, что в Индии это огромный рынок, где мы движемся вперед, где у нас на стадии исполнения один проект, и у нас также на стадии, так сказать, питчинга, то есть представления на правительственном уровне и уже очень серьезных дискуссий, еще как минимум два проекта. Вот. Один в штате, один в Дели и один тоже в штате Карнакат. И, соответственно, конечно же, первый проект, он будет прорывным, я считаю, как всегда, главное открыть дверь. Но все понимают, что Индия это достаточно специфическая страна, все идет очень медленно, в плане, да, возможно, борьбы с коррупцией, там все надо делать согласно определенным процедурам, там тендерные процедуры и все и прочее. Но, тем не менее, все мы идем вперед, мы выполняем работы в партнерстве с нашим представителем в Индии, с компанией Sky. И, соответственно, я считаю, что это одно из наиболее перспективных областей, одна из наиболее перспективных стран, но в первую очередь потому, что там, конечно же, огромный спрос на нашу технологию. Ну и, соответственно, мы продолжаем работать также в Непале. Мы знаем, что там была революция,
что там была смена правительства, там сейчас через 3 месяца планируются выборы, новые выборы. И с одной стороны, конечно, очень прискорбно, но опять же произошла задержка всех наших планов. Но опять же сейчас можно констатировать, что все возвращается на круги своя, и востребованность нашей технологии, она настолько очевидна, что и новое министерство, оно опять возвращается к нашей технологии. И вот буквально сегодня я говорил с нашим представителем в Непале, с компанией Катманду Под, и они заверили меня, то, что новый состав правительства, новый состав Министерства транспорта, они, наверное, даже более оптимистично смотрят на нашу технологию, потому что понимают, что другого выбора у них нет. Соответственно, сейчас готовится тендер на технико-экономическое обоснование всей системы рельсового транспорта в Катманду, в которой мы принимали участие в этой тендерной процедуре еще до вот этих событий, до волнений. И сейчас все возвращается на круги своя. Конечно же, много запросов, много документации мы делаем. Но я думаю, что мы должны успешно пройти. И в следующем месяце должен быть тендер. Ну и, конечно же, сегодня же говорили по проекту Пират-Нагар. Это 7 километров. Это очень хороший, я считаю, проект, который реально выполнить и технически, и коммерчески он выгоден. Поэтому на это мы сейчас делаем большой упор. И вследствие вот этих волнений там тоже произошла большая смена и чиновников, смена, там были разгромлены несколько офисов, были сожжены определенные документы, но сейчас все это возвращается на круги своя. Поэтому раньше я не говорил об этом, но сейчас могу с уверенностью сказать, что Непал опять входит в наш фокус, и я надеюсь, что мы там, учитывая все те наработки, которые были до этого, мы добьемся какого-то большого прогресса. И, кстати, также хочу сказать, что многие из руководителей, которые именно продвигали нашу технологию и содействовали ей, они остались на своих позициях, и тоже это не может не вызывать оптимизм на государственном уровне. То есть вот это вторая сторона, которую я считаю, что должна вот в ближайшее время уже получить какое-то продвижение. Ну и, конечно же, я не хочу упустить Эмираты сами, где мы находимся. Тоже у нас, ну, кроме того, что в Дубае продолжается работа, ну, не раскрывая вопросов конфиденциальности, которые были подписаны с Министерством транспорта Дубая, это РТА, Road and Transport Authority, и компании Систра, которая делает концепт-дизайн определенных проектов для Министерства транспорта. Я хочу сказать, что проводятся постоянные консультации. Была делегация, не делегация, а был проведен семинар между специалистами по безопасности РТА и наших специалистов из Минска. Они приезжали, это 4 часа очень плодотворной работы, где основной задачей было это выработка единого понимания требований Министерства транспорта и безопасности и вопросов, как мы можем ответить на эти требования и что должно быть сделано. И эта работа продолжается. Опять же, конечно, это занимает время, это занимает огромное количество усилий, но мы поступательно идем вперед, и очень позитивная, я считаю, перспектива. Кроме того, еще мы начали работать и в других Эмиратах. Мы сейчас ведем очень переговоры важные с Министерством транспорта Рассельхеймы, тоже у них называется Управление транспорта Рассельхеймы. Мы чувствуем опять интерес Управления транспорта Абу-Даби. Вот буквально недавно договорились о их визите в центр Шарджи в январе месяце. То есть все равно очень тяжело, очень медленно, но
очевидные преимущества струнного транспорта, они делают несомненным то, что оно будет применено, конечно. Несмотря на огромное количество трудностей, это связано, конечно, и вот с международной обстановкой, каким-то образом и с санкционной политикой, и с финансовыми вот вопросами, которые мы же заказываем всю работу у ЗАО «Струнные технологии», соответственно, мы должны оплачивать эту работу, а оплатить мы, допустим, не можем вот из-за санкционной политики, из-за вопросов того, что банковские тоже рестрикции определенные и существуют. Но, тем не менее, все это решается, все обходим и продвигаемся вперед. В Шардже тоже мы работаем и с застройщиком аэропорта Шарджи, тот, кто производит модернизацию. И опять, ну, с моей точки зрения, это абсолютно предложение, которое мы даем, но у них нет альтернатив. То есть клиент просто выбирает, или будет это, или не будет. Или будет решение транспортное, ну или вообще его не будет, и будут возить там на автобусах или на самокатах, как тут некоторые предлагают ездить. Ну, несерьезное очень контрпредложение. Вот. Кроме того, еще мы работаем, мы вот были на конференции, на саммите ЮНИДа в Саудовской Аравии, где наша технология звучала, где она представлена на самой высокой сцене. Ну и на полях саммита тоже мы встречались с представителями вот, Республики Бангладеш, с представителями Саудовской Аравии, Иордании, и тоже вызван огромный интерес. То есть мы не только зациклились на том, вот, что мы сейчас делаем, но и также пытаемся нащупать новые перспективы и новые проекты. Опять же, это очень нелегко, но я считаю, что мы продаем такой продукт, который не может быть не востребован. Ну вот, наверное, вот в целом так, и готов ответить на вопросы, Евгений. Ну вот вы не упомянули еще одно. Я понимаю, что работы много, и то, что вы сказали, собственно, как и другие вот наши коллеги сейчас, то, что сказали, это, ну, может быть, 10-я часть всего того, что находится в поле зрения, и о чем-то всегда можно забыть. Но все-таки хотелось бы узнать, как протекает работа, прошу прощения, на Тайване. У меня несколько такой личный интерес, поскольку я был вовлечен в эти переговоры, в эту работу, поэтому вот как там обстоит дело, хотелось бы узнать. Правы, Тайвань я упустил, но там то же самое. Там, ну, там был, вы знаете, там был огромный тайфун, там тоже было природное бедствие. Вот эти вот природные катаклизмы, которые сейчас обрушились на Азию, они затронули и Тайвань в том числе. Вот. Но на Тайване проект настолько, он продвигается, и последняя информация была вот буквально на прошлой неделе, то, что правительство вот этого Тайнаня, они затребовали еще одни слушания, чтобы компания SkyTaxi, которая наш партнер на Тайване, она представила этот проект на вот эти вот слушания, где будут представители государства и общественности и прочее. То есть это как бы уже слушания второго порядка, наверное, после которых будет приниматься конкретное решение. Но опять мы абсолютно готовы, мы выдали все, ну, выкладки технические, коммерческие, и я считаю, что там у нас очень сильный партнер, который может этот проект продвинуть. Спасибо, отрадно слышать. Еще один вопрос, Олег Маркович. Вот все-таки, я думаю, что многим будет интересно. В этом году состоялась такая, ну, знаковая, значимая премьера. Мы, можно сказать, в полном объеме, в полном масштабе ввели в эксплуатацию, ну, начали эксплуатацию подконтрольную, опытную эксплуатацию комплекса «Карат». Вы имели удовольствие, я уверен, туда привозить, ну, целый ряд почетных гостей. Вот как воспринимается, какова реакция, как люди вот, ну, реагируют на этот вот новый комплекс? Ваш покорный слуга был в машине и двигался со скоростью 100 км в час. И я хочу сказать, что движение очень комфортное, не шумное, ну, гораздо комфортнее, чем в московском метро, 100%. Вот. И учитывая, что ты двигаешься там не в подземелье, а вид прекрасный, и вообще, ну, соответственно, все те делегации, все те наши гости,
которые посещают центр и которые видят первую линию, и потом мы их везем на четвертую линию и показываем карат, конечно, они видят. Вот мы, допустим, первую линию мы запустили в 2021 году, ну, в опытную эксплуатацию. В 21-м сертифицировали уже, чуть, ну, да. Сертифицировали, получили разрешение на эксплуатацию от правительства и начали официально показывать и возить людей. Вот в 21-м. А сейчас 25-й год. Вот за 4 года какой большой прогресс был достигнут. Да, это же просто вот сел в машину, проехал 1 минута, и ты видишь, какой путь пройден за 4 года. От линии там 4 метра, от одной машины там на 4 человека, от скорости там 60 км в час, люди могут сразу же переключиться. За 4 года был достигнут прогресс. 2,4 километра линия, 25-местная машина, скорость там 100 километров в час. Притом, ну, абсолютно несравнимый уровень. Это вот тот скачок, который был совершен, и то развитие, которое, в принципе, мы можем показать, и наши возможности. И, конечно же, карат, он уже воспринимается как абсолютно промышленное. Да, так и есть. Промышленный, да, он такой, он уже рыночный продукт, да. Промышленный комплекс. То есть, если первая линия, она все-таки больше похожа на экспериментальную такую, на тестовую, ну, даже по длине там 400 метров, да. Тут уже 2,4 километра, это уже вот некоторые проекты, которые мы обсуждаем, я просто говорю, вот мы можем, ну, как обычно, а вы можете доказать, вот, что вы можете сделать и как? Я говорю, да вот, просто возьмем вот карат, вот этот, да, 2,4 километра, и просто его скопируем и сделаем. Если, кстати, мы говорим, что линия сама, вот этот карат, да, вот со строительной работы, они были проведены очень быстро. То есть там я хочу сказать, что ну, за год, вот за 1,5 вот такую линию это построить абсолютно реально. Ну найдите такое вот метро, там последнюю милю, да, которую можно построить там за 1-1,5. Ну вот реально, ну абсолютно, за 1-1,5 можно построить вот такую же линию, учитывая, что если взять те же инжиниринговые решения, там, да, и сократить процесс проектирования и прочее, просто закопипастить такую линию очень быстро можно. А это уже линия, которая реально работает, которая реально может перевозить пассажиров. Там 2-3 таких карата, это уже там 1000-2 человек в час, можно сказать. Ну, если будет headway, время между машинами сократить. Но в любом случае это уже, конечно, и нашими гостями воспринимается абсолютно по-другому. Да и всеми, кстати, уже вот карат, я хочу сказать такую вещь, что в нашем парке, в технопарке, который мы проводили, там пригласили высоких очень гостей, но у них там было свое мероприятие. И вот они нас попросили, чтобы, когда были эти гости, чтобы карат ездил туда-обратно, потому что он действительно дает впечатление инноваций, какого-то технического развития этому парку. Это не просто там какие-то склады там или там какая-то, а действительно, если это технопарк, то очень высокие гости, ну, на уровне там правителя Эмирата, да, там, они хотят увидеть какую-то там вот инновационную и прочее. И вот управление технопарка нас попросило, чтобы мы проводили испытания, демонстрацию этого карата в момент, вот, потому что это действительно, ну, впечатляет. Спасибо. Очень здорово, что мы движемся как бы параллельно и в плане маркетинговой работы, работы переговорной, работы по сбыту продукции и в плане совершенствования самой продукции. Причем неустанно. Да? И в пассажирском направлении мы уже достигли, ну, я считаю, вообще таких серьезных очень высот. Вы сейчас, ваши слова полностью подтверждают. Мы имеем абсолютно уже надежный рыночный продукт. В грузовом направлении продолжаем развиваться. А вообще, хотел еще вот, коллеги, у вас в такой же, давайте, очередности попросить, ну, буквально по несколько слов о планах ближайших вот, высказаться. Сергей Александрович. Резюмируя, если действительно делать как бы некий акцент, обозначить приоритет в той работе, которую мы сейчас в России будем проводить, то одним предложением это Дальний Восток и Арктика. То есть двигаемся туда, двигаемся на восток.
Спасибо, Сергей Александрович. Действительно важное направление, и стратегически важное, но и как бы время подоспело. Тем более, что это возможность развивать не только пассажирское направление, которое, ну, так оказалось, здесь спрос оказался решающим в том, что пассажирское направление идет чуть-чуть у нас вперед. Но мы, я так понимаю, будем догонять и в области грузовых перевозок. И вот, в частности, соглашение о сотрудничестве с Горным университетом Российской Федерации, подписанное за заостренные технологии в этом году, это как раз вот очень серьезный и существенный шаг в направлении внедрения наших технологий на горнодобывающей промышленности, то есть обеспечение доступа к отдаленным месторождениям трудодоступным и освоение вот дальневосточного арктического региона. Поэтому, да, спасибо, очень важное и прям значимое направление не только в плане там, коммерческого развития, а в плане развития и еще и технологического, потому что здесь мы имеем действительно возможность заходить не только с пассажирскими решениями, но и с грузовыми. Алсим Шаназарович, а вы что скажете относительно планов? Прежде чем я расскажу про планы, я бы хотел, вот Олег Маркович упоминал про нашу линию Карат 2,4 километра, и вот в ходе работы, ну, там, в ходе публичных выступлений, публичного обсуждения с техническими специалистами из Министерства транспорта, конечно, там спрашивают по поводу доказательной базы, да, там, ну, как бы, вот у вас есть линия, и я на это говорю, у нас есть некоторые проекты в Индонезии, которые или равны, или даже меньше по дистанции, чем 2,4 километра. Я им объясняю, вот смотрите, у нас есть в Шардже линия 2,4 километра. То есть, грубо говоря, чтобы решить вашу проблему, просто перенести вот эту линию в то место, где нам необходимо построить, реализовать проект в Индонезии, и мы уже решаем вашу проблему. Мне доказывать ничего не надо. То есть все уже есть. А по поводу планов, ну, конечно, есть сейчас проекты, которые находятся в активной проработке. Это вот у меня было несколько интересных командировок за последние несколько месяцев. Это и Танджун Пенанг, скажем так, регион и город. Это недалеко от Сингапура. Очень интересные там есть план развития у правительства. Там есть такой интересный остров. Он, скажем так, паломники туда приезжают, ну, по религиозный туризм, по-моему, называется, да? Ну вот, то есть они хотят развивать этот остров, и самое приемлемое решение – это и там дистанция получается 1,5 километров. То есть лучше, чем построить прямую линию 1,5 километра струнного транспорта, ну и просто решения не существует. Туда мы можем Unilight, например, отправить, да? Да, то есть как бы проект сейчас он в работе, но вот правительство должно четко уже иметь стратегию именно развития вот этого кластера как туристического. То есть мы немножечко подвязаны с ними, потому что, как я уже говорил, что основные проекты в Индонезии, они за счет частных инвесторов. Там вопрос, вот как Олег Маркович тоже говорил, он может быть сложный, потому что, может быть, это коррупционная составляющая здесь, что правительство не тратит деньги на такие проекты, да. Оно тратит деньги, но на какие-то проекты оно только за счет частных инвестиций. Оно прям четко об этом говорит. Видимо, потому что после выхода новостей, условно говоря, в масс-медиа, они прям подчеркивают, правительство не тратит на это деньги. Оно готово поддерживать инвесторов, давать хорошие проекты, как-то, может быть, в правовом поле поддерживать, но с точки зрения финансов рассчитывать на частные инвестиции. Очень много проектов было так презентовано правительством. Также был в командировке в городе Лампунг. Встреча была очень на высоком уровне с мэром, это женщина. В очень позитивном ключе прошла встреча. Там компания, частная государственная компания, там
что-то среднее консалтинговое, она готовит мастер-план развития данного города, и в свой мастер-план развития она включила нашу технологию UST. Да, и в принципе и сама компания очень хорошо смотрит на... Ну, это, кстати, вот, Алсим Шандарович, я хотел просто подчеркнуть для наших зрителей, что включение в мастер-план — это не просто такая себе история, которая не имеет за собой никаких последствий, а мастер-план — это как раз в большинстве случаев основание для формирования инвестиционной стратегии региона. И на основании мастер-планов как раз инвесторы могут и заходить в регионы, то есть уже под конкретные проекты, предусмотренные вот как раз этим документом. Да. Потому что это все как бы и обсуждается на очень высоком уровне. Это непосредственно, это даже может быть проще, чем работать в столице, в Джакарте, потому что менее бюрократизировано, и мэр города, в принципе, имеет более такую, определенную независимость принятия решений. Конечно, финальное слово будет в конце от Министерства транспорта, но с точки зрения развития своего города мэр отвечает сам, потому что он был выбран людьми и жителями данного региона и города. В общем-то, вот это, пожалуй, один из самых двух интересных проектов, которые мы будем делать в этом году также, конечно, не забывая про два проекта, которые я упоминал ранее. Ну, есть проекты, конечно, в Бандунге, которые и в прошлом году обсуждались, и новые проекты. Пару недель назад я посещал инвестиционный форум в Западной Яве. Вот, там было презентовано несколько проектов. В общем-то, нам есть чем заняться в этом году, очень хорошие перспективы, и у нас очень хорошие контакты с правительством, нас знают, нас приглашают на какие-то внутренние технические сессии, и мы продолжаем работу. Здорово. Ну, это вообще, если в каком-то из фильмов было сказано, а может быть и не из фильмов, может быть и из книг, что самое главное — это находиться в игре, быть в игре. И очень здорово, что вот в Индонезии я вижу, что мы в этой игре находимся, в этой игре оказались. И если как бы работать, а мы работаем, то это даст свои результаты. Не обязательно. Настойчивость берет города. Спасибо, Алсим Шандарович. Олег Маркович, от вас хотим еще услышать о планах. Ну, опять же, я буду краток, как бы, и завершая, что у нас основные планы — это, конечно, добиться критического прогресса в Индии. Это наш, как бы, очень важное. Это у нас в планах также продолжать работу и постараться добиться прогресса. Это в Эмиратах, на Тайване. И главное — это, конечно, Дубай, Рас-эль-Хейма. Это проект на Тайване. И главное, я считаю, что это нам надо не в следующем году искать уже новые рынки, искать новых партнеров. Это, конечно же, Саудовская Аравия, это Оман и другие страны, где наша технология может быть опять достойно представлена и применена. Поэтому работы очень много, и мы, конечно же, готовы ее выполнять. Спасибо, Олег Маркович. Я считаю, что у нас получилась очень насыщенная, очень фактурная беседа. Действительно, много было конкретики. И резюмируя, я могу сказать, что, во-первых, мы подтверждали и подтверждаем технологическую зрелость наших решений. Мы находимся в подходящем очень историческом моменте, когда города наконец начинают осознавать, что нужно развиваться не хаотически, не спонтанно, и государство в целом начинает, а нужно развиваться системно, поэтому делаются вот упомянутые сегодня неоднократно мастер-планы, они делаются и в России, они делаются и в Индонезии, они делаются и в Арабских Эмиратах. Это системный подход, это очень важно и играет нам на руку, потому что в рамках этого системного подхода и нам легче реализовывать проекты, и наши проекты показывают свою большую эффективность. И очень важно, и тоже мы всегда об этом говорим, что у нас есть профессиональная команда. Я думаю, что кто следил сегодня за этим видео, он в этом мог убедиться в очередной раз. И у нас есть уже практически осязаемые результаты. А дальше, я уверен, их будет становиться все больше и больше. Ну а мы вот с коллегами будем вас о них систематически информировать. Спасибо за внимание. До новых встреч.